Знов і знов мешканці звертаються до нас з питанням про наступ ДНРівців на Слов'янськ. Паніка відчувається по ваших шановні глядачі, телефонних дзвінках до нас у студію. Спеціально заради вашого спокою. Сьогодні наш кореспондент брав інтерв'ю у Владислава Селізньова, начальника прес-центру. АТО. чи можемо ми бути спокійними у цій непростій ситуації, що спіткала нас на сьогоднішній день? сил і срез у антитерористичній операції більше, ніж достатньо для того, щоб будь-яке нападення со боку бо. Боевиков. Для этого у нас создана система опорных и наблюдательных пунктов, система блокпостов. На этих блокпостах несут службу нашего военнослужащего, который обеспечит охрану и оборону определенных участков. На блокпосты завезено оружие, боеприпасы. Они личный состав, который находится на этих блокпостах, своевременно обеспечивается продуктами питания, питьевой водой. Поэтому вести речь о том, что боевики могут прорвать оборону, ну, как минимум, ну, скажем так, некорректно. За минувшие несколько дней попыток прорыва сети блокпостов наблюдательных и опорных пунктов не было. Но боевики постоянно ведут обстрелы наших позиций. Наиболее сложная ситуация на так называемом Дебальцевском плацдарме. За минувшие несколько дней там больше всего было зафиксировано обстрелов. Кроме того, сложная ситуация в районе трассы Бахмутка, это Луганская область. Там создана сеть блокпостов и наблюдательных пунктов, где находятся наши войска. Именно по этим точкам работают боевики. Мы открываем огонь в ответ. Если мы мы знаем, что те огневые точки, на которых находятся боевики, находятся вне населенных пунктов. И наши, наш огонь в ответ не создаст проблем, не, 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 не травмирует людей. С, по результатам наших обстрелов не будет потерь среди мирного населения. Это принципиальная позиция. Но я еще раз подчеркиваю, сила антитеррористической операции, которая находится на Донбассе, делает все необходимое для того, чтобы обеспечить безопасность мирных жителей. Хочу вас дорогие телеглядачи запевнити, усі ті постріли та вибухи, які можуть чути слов'янці поблизу міста, планові навчання армії. Вони триватимуть і надалі. Для того, щоб эффективно противодействовать тем вызовам, которые время от времени возникает в районе проведения, проведения антитеррористической операции со стороны боевиков, мы должны быть к этим процесам подготовлены. Для того, чтобы мы были подготовлены, мы проводим регулярно учение. Это учение плановое, к этим учениям привлекаются соответствующие уполномоченные структуры, соответствующие подразделения, которые оттачивают свое профессиональное мастерство, чтобы в случае необходимости выполнить свою боевую задачу. В ближайшее время на полигонах и Славянска, и Краматорска эти учения будут проходить, поэтому я призываю всех не волноваться, не переживать в случае, если наши жители будут слышать грохот от, артиллерии, от минометных разрывов, от взрывов гранатометов, от работы стрелкового оружия. Это плановое учение. Мы проводим эти Міроприяття з силі повшиння своєї професійного уровня, щоб в конце концов бути готовим виповнити ті задачі, які на нас розложені ще раз наголошую: жодної причини для паніки немає. Не жахайтеся необґрунтованих чуток, не піддавайтеся на провокації. Живіть у спокої, а ми вам повідомлятимемо про все, що відбувається.